я вам честно признаюсь, вот в моей практике так случается, что приходят как раз часто очень зашоренные такие родители, и им очень сложно принимать позицию инаковости, допустим, и возможности вот этих, уходить от гендерных стереотипов. Но вы демонстрируете очень такую зрелую позицию, это очень здорово. Вот что вы бы что-то посоветовали, возможно, от себя сказали, вот в принципе, из чего эта позиция исходит? Вы же, наверное, тоже в условиях каких-то воспитывались у вас есть какие-то ну навязанные вам стереотипы, от которых вы, возможно, отказались. Вы знаете, мне вы же прекрасно понимаете, как психолог, что мне очень сложно оценить себя со стороны. Я не могу выйти из своего тела, посмотреть на себя и сказать: о, -о, -о ничего себе. А мне кажется, что ну как бы что-то единственное возможное, еще у всех такая. Как Я вам столкнулся? предложу реальную, реальную ситуацию. У вас есть сын. Да. Он имеет право плакать. Конечно. Ну вот Слушайте, вы не да будете говорить, бывает, ты там, мужик, взрыву. ты там, ну, вот что ты мужик, там ню не распустил. Нет, конечно. Право плакать ребенка, проявлять эмоции, вы считаете его э, важным правом. Если так, знаете, in general, да, в общем сказать, я отталкиваюсь от того, что э, ничего, что ты пытаешься привить насильно, никогда не уживается, потому что это неестественно. Но в обществе существует все-таки стереотип, что девочка, если плачет, это как бы нормально. Если мальчишка, то надо его как-то там пристроить. Слушай, я просто так... очень эмоциональный человек. Вот. Uh -huh. Я могу, бывает, там какое-то там драматическое кино посмотреть и всплакнуть. Uh -huh. Она моя личная матрица. Как бы, если мне с ней комфортно, у каждого должна быть та матрица, с которой ему комфортно жить. Если ему не комфортно жить, если там общество пытается его убедить в том, что там, эй, ты смотри, плакать плохо, а он не может этого понять. Ну вот как бы, там, ну как же плохо? И он наступает себе, то есть он там давит эту эмоцию в себе. Это все равно закончится неврозом, правильно? К сожалению, там, да. Равно, да. Равно, как и все остальные вещи. На мой взгляд, именно то, что ребенок имеет право выразить свою какую-то важную часть, доверить ее, допустим, вам как отцу, и вы как отец готовы эту эмоцию принять, защитить ребенка, то есть дать ему возможность... Ну, каким-то образом отреагировать, это же здорово. Ну, естественно, конечно. Если у вас разное мнение с вашей супругой, вы настаиваете на своем, ребенок принимает решение о выборе, пойти в какой кружок, допустим, угу. что, в принципе, в дальнейшем формирует для него позицию, там, может быть, профессиональной какой-то идентичности и вы решаете вопрос с супругой допустим на какой кружок пойти вы будете настаивать или вы будете слушать ребенка или вы послушаете жену все-таки ну допустим девочки ей виднее как вы вы будете принимать в этом активную часть а, ну здесь равноправный микс то есть условно говоря если ребенок выскажет желание заняться чем-то ну конечно мы ребенка туда отведем я, ну вот я прямо не могу представить, может быть, вы мне там предложите какой-то вариант, чтобы мог предложить ребенок, на что я бы ему ответил отказом. То есть, может быть, там какой-то там кружок суицидальников там, или серийных убийц, но я бы сказал, слушай, давай как бы пересмотрим. Вот, наверное, твои желания. Нет, ну мы говорим о каких-то нормальных, Каких таких, нормальных да. вещах, там, да, там, да, на, на какой-то спорт, там, на какие-то танцы. Девочки футбол. все хотят на футбол. Отлично, пожалуйста, вперед. Допустим, вы решили там забить табуретку, и ребенок подошел к вам и говорит: пап, я хочу с тобой. Вы скажете: Да, ну не, не девчачье это дело. Ну, нет, конечно, не скажу. Я скажу ей, естественно, давай возьму и ее есть? маленькую ручку, вложу в нее молоточек, свою сверху на ее маленькую вот аккуратную хрупкую положу и буду вот если ей хочется это попробовать, почему бы и нет? Угу. Мне просто кажется, что ну давайте приведу пример. Родился ребенок, да, вот и он там спустя какое-то время осознал, что, он, например, гей. Ну и класс, осознал, поделился. Я не буду ему рассказывать там о том, что слушай, давай как бы наверное все-таки ну, что вот этой атибитой ерундой заниматься. Давай, как бы, может быть, ты пересмотришь. Мужские, да? да, давай пересмотришь свои взгляды на жизнь. Ну, нет, я не буду делать. Зачем? Вы примите эту позицию. Смысленно? Ну, естественно, приму. Естественно, я его поддержу. То есть... Потому что он всегда может рассчитывать на меня, что я всегда буду рядом, что ну вот это, это нелегко. Но если ты принял решение так и по-другому не получается, ну хорошо. Мы все живем в окружении каких-то стереотипов, социумом, там, ребятами из двора, там, родителями, бабушками, дедушками. То есть, там, это вот такой вот клубок, в котором не разобраться. Но если вот, это, вот эти стереотипы, они э, противоречат твоему, скажем так, врожденному нутру, и тебе с этим э, сложно, как бы там, некомфортно, но ты все равно ломаешь себя, там, считаешь, что надо сделать так, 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 так так и так, ну, конечно, ничем хорошим это не закончится.